Приветики, и мы сегодня начинаем новое видео. Кстати, меня зовут Данил Боржев. Я сегодня покажу вам одну игру, которая называется Птицевод. Здесь можно зарабатывать деньги. На моем счету уже 405 баксов и 55 рублей и 55 копеек. И в этой игре просто нужно разбивать яйцо, которое можно разбить только один раз в день. Но я уже сегодня курочку получил. Тут уже написано: сегодня ты уже получил бесплатную птичку. За дополнительную птичку можно играть уже завтра. Ну, короче, можно разбивать это только яйцо. Еще тут есть кольцо фортуны. Ее можно только крутить за рекламу. Сейчас мы тоже посмотрим рекламу и тоже покрутим. Есть еще доступность. И потом посмотрим, что нам может выпасть. Если выпадет курица, то это очень хорошо. За курочки можно высаживать яйца, и эти яйца нужно продавать и получать деньги. Сейчас я вам это все покажу. Кольцо крутится. Тут можно попасть хоть на все. Но я больше всего хочу человека, потому что он будет ухаживать за яйцами. И у меня попался 60 яиц. Это уже на третий день у него попался уже 60 яиц. И за это можно продавать яйца и получать очень огромные награды. Сейчас я попробую зайти в свою куроферму и собрать там яйца. Нажимаю сюда, и они у меня собрали 20 яиц. Собираем. И все эти яйца переносятся на склад. Когда эти яйца собраны, вот, они уже на складе. Заходим на склад, где 3 яйца. Так, опять реклама. Зашли на склад. И ждем. Так. На склад. Быстрее надо. Так, вот у меня тут... Ой, вылетело. Простите за эти тупые вещи, которые за то, что у меня туда заходят, потому что это автоматически. Сейчас зайдем в игру. Эта игра очень полезна для тех, кто хочет просто сидеть дома и со временем получать деньги. За час они производят чем больше куриц, тем больше яиц. Вот у меня 5 куриц, и за 4 часа они уже сделали 20 яиц. Тут вы можете заполнять свой профиль. Но я это делаю только попозже, потому что я сейчас делаю видео. Ну, тут вы можете написать свое имя, все такое. Но я это сделаю попозже. Вот, зашел на склад. И у меня 80 яиц, это 20 монет. Получаю. Сейчас подождем немного, пускай прогрузится. Все. Вот у меня 75 рублей 55 копеек. И на этом все. Желаю вам всего наилучшего и успехов в этой игре. Можете скачивать эту игру хоть где, играя везде. И всем пока-пока.